мадемуазель. Разрешите мне от лица всей Франции вынести вам благодарность за постоянную рекламу Эйфелевой башни. От вас также кружится голова, и также, чем выше от основания, тем сильнее дух захватывает. Сильвупле, примите букет восхищений и умоляю, не провоцируйте межнациональный конфликт, улыбайтесь почаще. Послушайте таки старого мудрого мощь. Это не женщина, нет, это библейская манна небесная. Моисей явно не то 40 лет искал. Так и что я имею сказать? Бог явно обделил всех остальных красавиц. Ты теперь все досталось одно тебе. Вот это по-нашему, по-еврейски. Йоу, das ist умопомрачительная фрайлайн. Мы, немцы, не привыкли выставлять чувства на показ, но даже истинный рейс, глядя на вас, готов стать страстным испанцем, я-я! Ничто не сравнится с вами, натюрлих! Ох, какая женщина, губки перси, кожа бархат, волосы как южная ночь. Дорогая, приезжай ко мне на Кавказ. Будешь кушать сладкий виноград, пить вино и никакой ревности. Мама, клянусь вам. Тиха украинская ночь, но сало надо перепрятать. Нет, конечно, не от тебя, дорогая. С тобой я разделю последнюю галушку. Таких, как ты, гарных девчин по всей Украине не сыскать. Ты, как акация весной в Одессе, просто горло перехватывает. Ради твоих глаз я готов совершить революцию любого цвета и размера. О, драгоценная моя царица! Невелика змей, вели слово молви. Поздравляю тебя с праздником весны. Позволь пожелать тебе, царица, от всего моего сердца, счастья великого и молодости бесконечной. Невелика змей, все для тебя сделаю. Чай, кофе, постель хочешь? Море, солнце, пляж хочешь? Дорогих женщин, любимых подруг и коллег, поздравляем с праздником весны, с днем 8 марта! Запела весна разноцветной капелью, бегу в магазин, я подарок искать, к ногам брошу все, жемчуга, ожерелья, о чем только хочешь и можешь мечтать. Я поздравляю, тебя поздравляю, такая шальная бывает весна. Тебя так люблю я, опять понимаю, что в жизни моей ты навечно одна. Тебя так люблю я, опять понимаю, что в жизни моей ты навечно одна.